Сломалось абсолютно поколение, а у нас гора рожает мышь, а не наоборот. Это уже абсолютно путинская история. У чиновников очень часто есть магическое мышление. Да нет, друзья. Современное благоустройство в России – это неплохая тенденция. Я не могу сказать, что прям вот тысячи пространств уже сделаны, но каждый год по вот этому нацпроекту формирования комфортной городской среды открывается несколько тысяч пространств, и, ну так, навскидку, несколько сотен из них неплохие. То есть те, которые можно взять в будущее. Почему заигрывают с благоустройством? Ну, это самый простой способ показать изменения как таковые. Никто не будет спорить, что вот если была лужа, а на месте лужи появилась плитка, площадка для выгула собак, а даже парковка на месте лужи, это уже что-то. На месте пустоты возникает благоустройство, да, пожалуйста. Ну, понятно, при этом совершенно никто не занимается и не считает процент износа сетей, коммуникаций и так далее, а он в России запредельный. Собственно, я видел в России десятки примеров, когда новенькая от Стрелки или от другого бюро площадь там с огромным количеством дерева, которое пляшет ажурно, там завихряется, заканчивается, потому что банально прорвало трубу там 63-68 года, и все это модное благоустройство отправляется в трубу. Но, конечно, тотальный улучшайзинг и благоустройство не является ответом на решение социальных проблем. И у чиновников очень часто есть магическое мышление. Мы сейчас откроем пешеходную улицу, и у нас моментально появится 500 рабочих мест, бизнес придет и так далее. Это не так, все наоборот. Только после появления малого бизнеса, после появления сообщества нормальных независимых горожан возникает спрос на комфортную среду. А у нас гора рожает мышь, а не наоборот. Никакой доступной для инвалидов среды в российских городах нет. Что касается сохранения дерева старого, это самое печальное, что случилось с российским наследием в 2000-е годы и дальше. Это уже абсолютно путинская история, которую не спихнешь на советскую власть. Именно в 90-е, 2000-е и 10-е мы массово лишились губернских уездных деревянных центров. Они горели, они уступали место человейникам-муравейникам, они уступали место железобетону и продукции домостроительных комбинатов. К сожалению, пока в России такой уродливый, ненормально капиталистический, а дико капиталистический рынок застройщиков, пока они лоббируют бесконечные бетонные квадратные метры и студии в 14, 16, 20 квадратов, мало что, к сожалению, изменится. Кроме того, у нас оборвалась преемственность историческая. Ну, то есть у каждого, конечно, есть какие-то теплые воспоминания о бабушке, деревне, там, парном молоке и так далее, но у людей, скажем, 2003-2004 рождения нет уже даже этих воспоминаний. Сломалось абсолютно поколение. Ну, то есть, условно говоря, в деревнях еще остались люди, которые делают наличники, и отцы их делали наличники, и деды делали наличники, но нет массового опыта проживания в деревянных домах и понимания того, что это круто. Индивидуальный дом – это независимость, индивидуальный дом – это собственность, и поэтому государство совершенно не будет поддерживать этот тренд и делать все, чтобы он тормозился. Ну, конечно, у любого человека есть топ городов, которые он лелеет, оберегает, где ему легко, хорошо. Таганрог, Невьянск, Бузулук. Вот это топ-3 лично моих мест, куда я направляюсь, когда вот действительно и скучно, и грустно, и некому руку подать. Здорово, спасибо большое за интервью. Последний вопрос. В чем сила? В деньгах, которые попали в руки
не к дуракам.